Всем привет! Сегодня речь пойдет про швейцарскую фирму Victorinox, ну либо Victorinox, кому как больше нравится. Приехала посылочка, покупал в группе ВКонтакте, ссылочку оставлю в описании, как обычно. Вот эти два ножа я брал тоже у них, цены там замечательные, гораздо лучше, чем в розничных магазинах. Вот эта моделька моя, называется Huntsman. Тут у нас штопор, шило. Проковыривать эти, ну кто они, отверстия в ремне на джинсы очень хорошо этим шилом. Крюк, который хрен достанешь. Палка-ковырялка, пинцетик, открывалка, зачищалка проводов, шлицевая отвертка, консервный нож со шлицевой отверткой, ножницы замечательные, большой клиночек, так, малый клиночек и ножовочка. Так, это мой. Вот это сынулин Хайкер. Штопор ему незачем, у него тут отвертка Phillips, шило, клиночек малый, клиночек большой, консервная открывалка, также с плоским шлицом, открывалка для бутылок с большим шлицом и зачищатель, ну и также палка-ковырялка, и пинцет. Если честно, это мечта моего детства. Я вот себя когда вспоминаю, как стоял возле витрины в магазине, слюни на нее пускал, было мечтой для меня неосуществимой. И, естественно, мне родители не покупали ничего этого, потому что, ну, жили довольно бедно, а на такие вещи денег не было. Давайте откроем новую посылочку, посмотрим, что там у нас приехало. А это что такое? Это я не заказывал. Видимо, в подарок значок со швейцарской, флагом Швейцарии. Жаль, что я не подданный этой страны. Вот такая вещь. У меня спрашивали уже неоднократно, какой смазкой я пользуюсь, когда обслуживаю ножи. Вот такой вот. Смазочка. Запасные плашки. Так, накручено. На свой нож взял. Когда вот эти в негодность придут, я поставлю вот эти полупрозрачные. Фирменный пакетик. В прошлый раз, по-моему, большой был пакет. Так, и два мультитульчика. Такой артикул. Такой вот малыш.
Это мы маме нашей заказали, чтобы она его на ключике повесила. Маленький клиночек. Два достал сразу. Пилочка для ногтей. Ножнички. Ножнички лежат. Так. Клиночек тоже режет. Ну, такой вот маленький забавный. А, вот еще, подождите секунду. Пинцетик у нас тут есть еще. А с этой стороны ковырялка. Вот такая вот маленькая забавная вещица, брелочек. Маме нашей понравится. Плюс с чехлом. И вот такую модельку себе в коллекцию взял. Тут мануальчик. Это серия «Эволюция» с накладками уже не прямыми, да, а вот такой формы. Интересно, изогнутый. Давайте посмотрим, что тут у нас есть. Кольцо, пинцетик, еще пленка наклеена. Надо ее убрать сразу. Девственности лишить нашу. С этой стороны тоже. Давайте смотреть, что тут есть. Отвертка под Philips. Шило. Так, с этой стороны похоже все, да? Угу. Здесь пилка. Заостренная. Ну, для каких-то, видимо, целей может пригодиться. Клиночек большой. Так, дальше. Ножнички. Ножницы отличаются от тех, что вот здесь. Где тут у нас ножницы? Видите, да, они разные формы. Эволюция, мать её. Затем, так, это мы только что доставали. Пилку мы смотрели. Открывашка. Консервный нож. И все получается, да? Ну, выглядит крайне симпатично. Ну вот и все. В принципе, весь заказ я делал только вот из-за этого вот одного пузырька. Он мне очень нужен для моих дел. Ну, в общем, вот такое вот коротенькое видео, распаковочка. Ссылку на магазин, еще раз повторюсь, я вам оставлю в описании.
Цены у них вкусные, хорошие, отправляют быстро. Вполне дружелюбно общаются. Обращайтесь. Кому видео понравилось, ставьте палец вверх. Кому не понравилось, вниз. Подписывайтесь на канал. И до новых встреч. Всем пока.